Стріла жорна. Добрий день, шановні колеги. Починаємо передматчеву регламентну прес-конференцію Київського Динамо. На зустріч з вами прийшли головний тренер команди Олександр Хацкевич і капітан команди Андрій Ярмоленко. Перш ніж ми почнемо нашу роботу, будь ласка, є тут. Наші гості із Швейцарії або з інших країн. Ну, Тоді перекладача допомога не потрібна. Спасибі, ми продовжуємо. І ви очевидно пам'ятаєте, у нас є вже така традиція, вона логікою передбачена. Ми спочатку працюємо із гравцем, він йде на Тренування, а потім продовжуємо із головним тренером. Добре? І останнє, як і попередні наші медійні заходи, не тільки медійні, вони відбуваються на сторінці Київського Динамо в Ютубі, тобто прямий ефір. І через те, будь ласка, в мікрофон, який у Богдана Болиги в руках, задавайте ставте свої запитання. Ну, преамбула була вся. Пане Олександре, до вас, мабуть, якщо можна від мене запитання перше. Як оці одні, а їх зовсім мало було, зрозуміло, після матчу Шахтарем прожила команда, готуючись до завтрашньої зустрічі? Будь ласка. Ну, в принципе, мы в плане подготовки тут ничего и не меняли, так как мы готовились и к предыдущим играм, так мы и готовимся к игре с Янбойс. Да, может быть, чуть больше было теоретических занятий, на одно больше. Так что мы уже со вчерашнего дня начали ребятам показывать команду Янбойс. Спасибо. Uh, будь ласка, друзья, запитание до Андрея Ярмоленко. Прошу ваше запитание. Андрей, добрый день. Традиционный вопрос. Расскажите о сопернике. Сильные, ну, слабые, наверное, не будете рассказывать стороны, что вы знаете, как вы все представляете. Ну, то, что, то, что нам показали, я могу сказать, что это не тот Янгбойс, даже что был в прошлом году с Шахтером. Команда очень агрессивная, очень быстрая, хорошая линия атаки. Так что будет, будет очень интересно и победит сильнейший. Прошу. Будь ласка, ваше запитание. Микрофон, в микрофон. Андрей, э, в разговоре с игроками Шахтера э, подначивали, может быть, как-то друг друга по поводу вот, прошлогоднего их поражения и вашей вот предстоящей встречи? Шутили, может быть, как-то? Да нет, какие там шутки. <laughs> Никаких шуток не было. Насчет этого даже никто не вспоминал. Спасибо. Наступное запитание. Будь ласка, вот сюда микрофон. Андрей в прошлом сезоне динамо было значительно молодшим, очень много молодых футболистов подпускали. Такая философия клуба была молодь подпускать. Вы тренировались с одной командой. Зараз... Прийшов новий тренер, дуже багато молодих футболістів по орендах, залишились більш такі досвідчені футболісти, там дуже мало. І що перебиваю. Ну і год же пройшов, і всі повзрослі ще на год, так? Да? І отут питання по тренувальному процесу вам, як одному із таких людей, які вже дуже багато в команді. Порівняйте от, тренувальний сам процес, от, атмосферу на тренуваннях, молодь із задор, і оці досвідчені футболісти, які вже знають, як тренуватися і вже багато що довели. Что вы хотите, чтобы я сравнил или? Как в атмосфере после молока, в да, атмосфера была, что в прошлом году хорошая, что сейчас, в принципе, все ребята практически одного одного возраста, да там. Ну, есть, конечно, исключения, где э, очень молодые, да. Ну, все все общаются, все между собой дружат, так что. Хороша дружеська атмосфера у нас в команді царит. Прошу наступне запитання у кого? Все, відпустимо Андрія. Дякуємо, дякуємо. Капітану команди Андрію до завтра. І продовжуємо нашу прес-конференцію. Будь ласка, ваші запитання до головного тренера команди Динамо Олександра Миколайовича Хацкевича. І будь ласка, активніше. Александр Николаевич, добрый день. Вы, наверное, Андрей уже, как сказал, анализировали прошлогодний матч с «Шахтером». Насколько сегодняшний «Янг отличается от прошлогоднего? И что вы можете сказать? Прошлый год мы не анализировали, я вам сразу говорю. Потому что, почему? Потому что 3-4 человека команду покинули. Принципы игры остались те же самые. Это организованная игра в обороне достаточно много длинных передач, есть высокий форвард, через которого строится в основном выход из обороны команды соперника. Так что мы проанализировали три последних их игры. Это Сток Сити, это Бенфика и матч с Базелем, первый тур чемпионатов. Состав стабильный. Замены практически тоже те же выходят, что и выходили в этих трех играх. Так что, говорю, что команда обученная, команда злая такая, говорится, что достаточно тяжелый соперник. Наступное, будь ласка, запитание. Ну, будь ласка, будь ласка. Да, Валерий Новобранец, сайт команда Один. Добрый день, Александр Николаевич. Вслед за дебютом, дебютным матчем за Суперкубок, дебютом в чемпионате, у вас сейчас дебют на Еврокубковой арене в качестве тренера. Какой из этих матчей наиболее волнительный, скажем так, или они где-то в, од в одном ряду стоят? Ну, <coughs> дебютов много на самом деле. Какой-то удался дебют, какой-то не удался, но это уже история. А здесь у нас двухраудное противостояние с командой Ян Бойс. Так что каждая игра, она волнительна, на самом деле, потому что у нас есть задача, никто ее не отменял, и, говорится, мы подходим в хорошем настроении к этой игре", но говорим, что все-таки двухравное противостояние, оно тоже стратегия, надежная игра в обороне и эффективная игра в атаке. Що должно принести нам успіх. Футбол будь ласка. Олександр Миколаївич, ну, дуже багато буде запитань, мабуть, по синтетиці ближче до матча в Швейцарії. От Я був в Берні, коли Шахтар там грав, і футболісти Шахтаря дуже багато горили на це синтетичне поле. Воно дуже заповільняє, якби гру саму. В контексті цього, чи є у вас якийсь спеціальний режим підготовки, можливо, більше на манежі ви тренуєтесь до матчу зі Швейцарією? Давайте ми відіграємо цей матч. Потом у нас еще игра чемпионата. А как мы будем готовиться уже к, к игре ответной в Берне? Ну, знаете, в моем понимании я общался тоже с, там, и с тренерским составом, который был в прошлом году, когда они готовились к Янбойсу, да, они тренировались на синтетическом поле здесь, в Украине. Но когда они приехали в Берн, там совершенно другая синтетика. Так что здесь говорю, что одна тренировка на ничего не даст. А готовиться два дня, три дня на синтетике, ну смысла я не вижу. Мы на предыгровой тренировке попробуем поле уже в Берне, но говорим, что это еще через неделю будет. Прошу. Александр Николаевич, какая ситуация с Сергеем Рыбалкой? Вы обещали, что вот мы его, возможно, увидим в матчах чемпионата, но пока он не попадает в 18. Многие ребята не попадают в 18. Что касается Сергея Рыбалка, у него сейчас травма, он повреждение передней мышцы бедра, так что он сейчас на восстановлении, на реабилитации. Будь ласка. Александр Николаевич, еще вопрос по трансферам. Сейчас еще до новой, что Дерлис уходит в Сиэтл. Правда ли это, насколько реально? И кто еще может прийти и уйти, если не секреты? Вы тоже интернет читаете, да? Да? А, вы и пишете. Ну, так вам, наверное, лучше знать. Дорелиз – футболист Киевского Дина. У меня нет информации, что он куда-то уходит. Что касается других трансферов, в четверг будет смотреть там матч Лиги Европы, я не буду называть, какой матч. Будет смотреть уже вживую. Того футболиста мы уже порядка месяца ведем и видели уже его игры. В, прошло... <laughs> в прошлой стадии Еврокубков сейчас в четверг полетят смотреть его тоже. Это то, что касается трансферов. Так что здесь Игорь, у нас на сегодняшний момент одна... одно место в заявке, если по списку осталось, да, по-моему. Да, да. а вот, так что здесь мы в поиске, я уже не раз говорил, это позиция левого защитника. Прошу, колеги, запитання до головного тренера Динамо. Спасибі. Перші 15 хвилин тренування для змі відкриті. Спасибі.